जय राजा माधव कुंज Yeah.
Om namo bhagavate vasudevaya. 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 So this evening I've been asked to speak something about Srila Prabhupada and Srila Prabhupada's pastimes. Сегодня вечером меня попросили рассказать что-нибудь о Шриле Прабхупаде и о его играх, деяниях. So as you know, Srila Prabhupada came into this world the day after Janmashtami, which is we generally call Nanda Mahotsav. Мы знаем, что Шрила Прабхупада явился в этот мир сразу на следующий день после Джанмаштами, дня явления Кришны, в день, который называется Нандотсава. То есть сразу после Джанмаштами мы празднуем Вьясапуджу, день явления Шрилы Прабхупады. We had the opportunity one time Srila Prabhupada came to London when I was there. I was a young devotee in London and Srila Prabhupada came for Janmashtami. Однажды, когда я еще был совсем молодым преданным, Шрила Прабхупада приехал к нам в Лондон и праздновал с нами Джанмаштами. And in London, you know, there's a big Indian community. So when Srila Prabhupada came, many of the Hindu people, they also came to attend the temple. И, как вы знаете, в Лондоне очень большая община индусов. И когда Шрила Прабхупада приехал к нам в храм, многие из них тоже пришли на праздник. Especially because they all celebrate Janmashtami. It's a big function for Indian people. Особенно потому, что было Джанмаштами, поскольку это считается очень большим праздником для всех индусов. Janmashtami is a national holiday. The whole of India is on holiday on Janmashtami. Janmashtami это национальный праздник, то есть в этот день вся Индия у нее выходной праздник. And all the people go to the temple at for midnight arti, for that moment when Krishna appears at midnight. И все в полночь, когда Кришна явился, отправляются по всей стране в храмы, чтобы отметить это событие. It's a very big festival. Это очень большой праздник. And of course, even today, although India has become somewhat materialistic and
changed a lot, but still they celebrate Janmashtami in a very big way. И до сих пор, хотя Индия уже так более материалистичной стала, по-прежнему Джанмаштами там это очень большое, большое событие. When you want to go to the temple, you have to line up to get in the temple, to get to see the deities. It's just, there's one just big line and you have to line, you have to wait for a long time to get into the temple to see the deities. And the line keeps moving and moving, and you come out. Просто чтобы в этот день попасть в храм и получить даршан божеств, увидеть божества, человек должен простоять большую длинную очередь, которая медленно движется. But people are willing to take that inconvenience because they know it's very auspicious to come to the temple on Janmashtami. Но люди с радостью переносят эти неудобства, поскольку они знают, это очень благоприятно быть в храме на Джанмаштами. So Srila Prabhupada came there in London for the Janmashtami, and many people came, and they all thought Srila Prabhupada was going to speak about Krishna Lila because it's Janmashtami. Итак, Шрила Прабхупада приехал в Лондон, и люди пришли в большом количестве, и все думали, что сейчас Шрила Прабхупада будет говорить на лекции о Кришна Лили, о играх Кришны, поскольку это его день явления. But Srila Prabhupada didn't speak about Krishna Lila. Instead, he spoke from the Bhagavad Gita, and he spoke about the nature of Krishna's appearance in this world. Но вместо игр Кришны Шрила Прабхупада стал читать из Бхагавад Гиты стих, в котором говорится о природе явления и деяний Кришны в этом мире. Described in the fourth chapter of the Bhagavad Gita, Krishna says, Ajopisana vyayatma putanam ishvaropisam prakritam prakritim swamajistaya sambhavami atma mayaya. Although I am unborn and my transcendental body never deteriorates, and though I am the Lord of all sentient beings, I still appear in every millennium. И он почитал лекцию по вот этому стиху, в котором говорится, что, которым сам Кришна говорит, что хотя я нерожденный, мое трансцендентное тело нетленно, тем не менее в каждую эпоху я являюсь в этот мир благодаря своей внутренней энергии. Prabhupada spoke about the nature of Krishna's appearance in this world. That Krishna's appearance is transcendental. То есть Прабхупада говорил о природе появления Кришны в этом мире, которое является полностью трансцендентным. The audience were a little disappointed because they all were thinking Prabhupada would speak about Gopi Lila, Rasa Lila, and these things. И аудитория была немножко разочарована, поскольку все они ожидали, что Прабхупада будет говорить о Гопи Лиле, Раса Лиле, таких вещах. And generally that's the mood among Indian people, that they, when they talk about Krishna, that's about as much as they know. They know Krishna dances Rasa Lila. Поскольку в Индии в основном такой дух царит среди людей обычных, что раз о Кришне говорят, то это будут разговоры в основном о Раса Лиле. Most people are ignorant about the actual nature of Lord Krishna and his pastime. При этом большинство людей остаются в невежестве относительно вообще природы явления Кришны и природы его игр. But Srila Prabhupada was in full knowledge of Krishna's appearance. Но Прабхупада так в полной мере осознавал эту природу явления Кришны. And Prabhupada is the perfect acharya. He wanted to educate people about the nature of Krishna's birth and appearance. И как совершенный ачарья, учитель Шрила Прабхупада хотел дать людям какое-то понимание вот философии, понимание природы, деяний и явления Кришны. So he spoke at great length explaining how Krishna appears and how his birth is all transcendental. И так он заговорил о том, как явился Кришна, и о том, что это явление полностью трансцендентно. And a few verses further on in the fourth chapter, there's a very important verse, maybe one of the most important verses in the Bhagavad Gita.
where Krishna says, if we understand the birth and activities of Krishna to be transcendental, when we give up this body, we never have to take birth again. И там же, в 4 главе, и говорится о том, что если человек поймет правильно природу этих явлений, деяний Кришны, то он больше не родится в этом материальном мире, но вернется в духовную обитель. This is the real purpose of Krishna consciousness, that once we give up this body, we should never come back again in this world. В этом истинный смысл сознания Кришны, чтобы в последний раз оставить наши тела и вернуться в духовный мир. If we have to come back again, means we were not successful. Ибо если мы не вернемся в духовный мир, а снова воплотимся здесь, родимся в этом материальном мире, значит, нас постигла неудача на духовном пути. Do you have the book Coming Back translated to Russian? No? Не, у нас же нет такой книги «Возвращение назад» на русский. No? No? Ну, такая книга есть о этом опыте реинкарнации. Всякие там. There's one English book, Coming Back, The Science of Reincarnation. And the last chapter in that book is called Don't Come Back. Да, есть такая книга, она на английском. Там разные моменты о реинкарнации описаны, переселении души. И последняя глава в этой книге так и называется «Не возвращайтесь больше». We don't want to come back in this world again. We want to go to be with Krishna in Krishna's world. Мы не хотим возвращаться снова в этот материальный мир после смерти. Мы, напротив, хотим отправиться к Кришне и быть с Ним в духовном мире. And Srila Prabhupada came to teach all of us how to do that. И Шрила Прабхупада пришел как раз, чтобы научить нас всех этому. And he taught us by his own example. И он обучал нас своим собственным примером. He taught us how to always be engaged in Krishna consciousness. He taught us how to stay engaged in Krishna consciousness. Он обучал нас тому, как продолжать быть занятым, оставаться в сознании Кришны. One time devotee came into Srila Prabhupada's room and he saw Srila Prabhupada sitting in his room. He had a harmonium, he had madanga, he had his shastras. And he said to the devotee, he said, this is how I keep myself engaged. Вот однажды Шрила Прабхупада пригласил своих преданных в свою комнату, и там была у него гармонь, мриданга, шастры, да, писание. Yeah, yeah. И он сказал, вот благодаря этим вещам я продолжаю быть занятым, остаюсь занятым в сознании Кришны. Yeah, we like to study shastra, read the scriptures. When we get a little tired, then we take up the madanga and we have some kirtan. Да, вот когда мы немножко устаем от чего-то одного, мы можем брать мридангу и петь киртан. We like to keep ourselves engaged in Krishna's service. То есть мы хотим быть всегда занятыми в сознании Кришны. Srila Prabhupada was very expert in playing madanga because he had learned from a child. Прабхупада был очень опытным игроком на мриданге, поскольку он обучался этому искусству с самого детства. Just recently we had a program in Beijing. We had a big convention. We had 700 devotees come, different Chinese devotees come and attend. Вот, например, недавно совсем у нас была большая программа в Пекине. Пришло около 700 преданных. So there were two special guests. They were a husband and wife. They were both Prabhupada disciples. The Burijan Prabhu and his wife Jagatarini. And they were the first two people who had began Krishna consciousness in Hong Kong. И на этой программе были два особых гостя. Буриджан Прабу и его жена Джагатарини, которые оба являются учениками Шрилы Прабхупады и которые впервые начали проповедовать в Гонконге. So Burijan Prabhu, he had been a young man. He graduated from university and he joined the movement in New York. But then he'd gone to Tokyo to help preach in Japan.
Пуриджан Прабху был молодым человеком, он обучался в университете в Нью-Йорке и затем поехал в Токио, в Японию, помогать проповеди, развивать проповедь там. Then he was asked to go to Hong Kong to open the Krishna Conscious Temple there. А затем его попросили отправиться в Гонконг, чтобы помочь открыть там храм Хари Кришна. But before he went, the devotee in Tokyo asked him. He said, "Would you like to get married?" So he said, "Yeah, I think I would like to get married." Но перед тем, как он отправился в Гонконг, преданные в Токио спросили его: "А ты бы жениться не хотел бы?" И он сказал: "Да, в принципе, можно." So he'd forgotten all about it. He'd been sent to Hong Kong to open the temple, and he got there. And a few days later, a message came saying, "Your wife is coming." И он отправился в Гонконг и уже совсем позабыл об этом разговоре, как вдруг к нему приходит письмо, в котором говорится: "Встречай, твоя жена приезжает." They had arranged for one woman to come from Los Angeles to Hong Kong to join him, to help him to preach there, and the idea was they would be married. И это преданные все устроили, чтобы одна девушка с Лос-Анджелеса приехала и помогала ему в проповеди в Гонконге, и еще чтобы они поженились. And this girl who was coming to be his wife, she had been an actress, she'd been a famous movie star, she'd played a leading role in a very big film, a worldwide famous movie. She'd played the leading lady along with Mick Jagger. You know Mick Jagger? Remember him? Mm-hmm. The singer. So he was the film star. He was the star of the movie, male star, and she was the female star. So she played in this movie with him, but she'd given up acting. She just came to Los Angeles. She met the devotees, and she became a devotee. И причем это была такая девушка, как бы непростая. Это была известная актриса голливудская. Уже к тому времени, которая снялась в очень известном фильме мирового уровня с Миком Джаггером, знаменитым музыкантом. Он был там в главной мужской роли, а она была в главной женской роли. И вот она все это оставила дело и присоединилась к преданным в Лос-Анджелесском храме. So Srila Prabhupada decided she should go to Hong Kong to marry this boy who was opening the temple in Hong Kong. И Шрила Прабхупада решил, что эта девушка должна отправиться в Гонконг и выйти там замуж за этого преданного, который там открывает храм. And one of the other lady devotees told her, "Yeah, that this man you're going to marry, he's a good devotee. He can play the madanga." И при этом ей другая девушка преданная в Лос-Анджелесе сказала: "Да, классный у тебя будет муж, хороший преданный, он на мриданге умеет играть." He'll make a good husband because he can play the madanga. То есть он будет хорошим мужем, поскольку он умеет играть на мриданге. So I was talking about Prabhupada. That Prabhupada as a child, his father had him learn to play the madanga. Итак, мы говорим о Прабхупаде, когда он был еще ребенком, отец устроил, чтобы он учился игре на мриданге. His mother thought it would be good if he could go to England to become a lawyer. А мать Прабхупады при этом думала, что хорошо бы было, если бы Прабхупада отправился, когда подрастет, в Лондон и там станет каким-нибудь юристом. But his father did not want that. He didn't want him to be a worldly person. Но отцу эта идея не нравилась. Он не хотел, чтобы Прабхупада стал каким-то мирским человеком таким. And of course, Prabhupada not only could play the mridanga very expertly, he could also play the harmonium very well. Но Прабхупада, помимо того, что он очень хорошо играл на мриданге, также замечательно играл на физгармонии. And he also said, as a young man, there were young women who wanted to marry him because he could play the harmonium so well. И он также говорил, что была одна девушка, которая хотела выйти за него замуж просто потому, что он так хорошо играет на гармонии. Srila Prabhupada was
remembering these things, how he could, how as a young man he had learned all of these things, play harmonium, to play mridanga. Прабхупада вот вспоминал все эти вещи о том, как вот он учился игре на гармонии, мриданге. And of course he was always very devoted to Lord Jagannath. И, конечно же, он всегда был очень предан Господу Джаганатхе. When he finished his studies at the university, he made a trip to Jagannath Puri to go and see Lord Jagannath. Когда он окончил свое обучение в колледже, он поехал в Джаганатх Пури, чтобы там увидеть Господа Джаганатху. And then later on, when he went to America, he introduced the worship of Lord Jagannath to Western people. И позже, когда он отправился в Америку, он всему миру представил вот этот процесс поклонения Господу Джаганатхе. He not only introduced the worship of Jagannath, but he taught us also how to observe Rati Atra. И не только он познакомил нас с процессом поклонения Джаганатхе, но также и представил этот фестиваль в его честь, фестиваль Ратхаятры. Of course, this becomes controversial when we look at Jagannath Puri and India. In India, Jagannath Puri, the pundits, the priests there in Jagannath Puri are very angry against us for holding Rath Yatra on days when it's not supposed to be Rath Yatra according to their scripture. И это вызывает определенные беспокойства у пандитов, у священников там в изначальном Джаганатхапуре, которые обеспокоены тем, что Ратхаятры, эти праздники, проводятся по всему миру в дни, которые не соответствуют тому дню, когда он должен проводиться по их писаниям. There's a special day when Ratha-yatra is supposed to be held. Поскольку существует определенный особенный день, в который нужно проводить Ратха-yatru. And they do this, of course, in Jagannath Puri. They not only do this in Jagannath Puri, we do it in Bhubaneswar, we do it also in Gujarat, and different places in India, Calcutta, we do it on the actual day when Ratha-yatra is supposed to be held. И в этот как раз особенный день, специальный день для Ратха-yatры, ее и проводят. И ее проводят не только в Джаганатхапуре, но мы также вот в наших храмах в этот конкретный день также проводим ее вот в Бхубанешваре, Гуджарате, в Калькутте. But outside of India, we do Ratha-yatra when it's convenient for us. Но за пределами Индии мы проводим его в любой удобный для нас день. For example, in New York, we cannot have Ratha-yatra on a weekday. It has to be on a Sunday. Например, в Нью-Йорке мы не можем провести Ратха-yatru в будний день. Это должно быть воскресенье. Because New York's a busy city. There's a lot of traffic there. We cannot just stop all the traffic and block all the streets off to have a Ratha-yatra. Поскольку Нью-Йорк это очень деловой город, занятый, и мы не можем в будний день остановить там такой очень большой трафик машин, все будет блокировано. They will never, you know, the people running New York City will never give us permission to do that. Менеджмент, руководство Нью-Йорка, конечно же, никогда не согласятся, не разрешат нам этого сделать. Even to get permission to have it on a Sunday is not easy. Даже чтобы в воскресенье получить разрешение на этот праздник, это совсем непросто. Because in New York they don't like people having demonstrations or parades or blocking the streets any day of the week, even on Sundays. Поскольку там не любят праздников разных, парадов, фестивалей, демонстраций, никогда, даже в воскресенье. So Srila Prabhupada was very surprised when the devotees got permission to have Ratha-yatra. Поэтому Шрила Прабхупада был очень удивлен,
тому, что преданным удалось все-таки получить разрешение на первую Радха-ятру в Нью-Йорке. Шрила Прабхупада asked the devotees, he said, how did you do it? How did you get permission? What did you tell them? И Прабхупада спрашивал их, как вам удалось, как вы получили разрешение, что вы им сказали вообще? And the devotee who got the permission, he told Prabhupada, he said, I told them we had three hand-drawn cards, Prabhupada. И преданный, который получил это разрешение, он сказал, Прабхупада, я им сказал, что у нас будет три повозки с ручной тягой. So, you know, usually something which is hand-drawn, you think it's quite small, it's not a very big thing. И обычно, если так говорят, что-то на ручной тяге, все думают, ну, это что-то как эта маленькая тележка, которую тянут рукой, руками. The devotee said, three hand-drawn carts. Преданный так и сказал, три повозки с ручной тягой. So they said, oh, okay, all right, you can do that. И они сказали, ну хорошо, не проблема. And when Srila Prabhupada heard this, then Prabhupada laughed and he said, yes, he said, this is also in our tradition. И Прабхупада, когда это услышал, он засмеялся и сказал, да, это в нашей традиции также. He said, just like Vamana Dev came to get charity from Vali Maharaj. Так же, как вот Vamana Dev пришел, чтобы получить пожертвования от Бали Махараджа. Vamanadev said, just three steps of land. И попросил его, дай мне, пожалуйста, всего лишь три шага земли. Right? And of course, with two steps, Lord Vamanadev covered the entire universe. Но при этом всего двумя шагами он покрыл всю вселенную. So Srila Prabhupada approved the devotee using. He said, this you've done very well. Итак, Прабхупада одобрил это, он сказал. Хорошо, классно у тебя получилось. Putting on Rathyatra. And then Srila Prabhupada personally organized how the parade should be done. И затем уже Шрила Прабхупада лично давал указания, как этот парад должен будет пройти. Many devotees had come from different parts of the USA and they'd come with their vehicles. Многие преданные съехались на него со всех частей Соединенных Штатов, и многие были на своих машинах. At that time, there were a number of young devotees traveling in buses. They had their own buses, and they were traveling throughout the country distributing books. При этом были группы преданных со своими личными автобусами, на которых они путешествовали и распространили книги по всей стране. So as well as having three Jagannath chariots, one for each of the deities, they had all the buses and all the different vehicles coming from all the devotees, and they had everything in a big procession. Together with Radhayatras. Ага. И помимо вот этих трех больших колесниц с каждым божеством отдельно на них, там была целая колонна, выстроилась этих автобусов и других машин преданных. Они все тоже принимали участие. Just like you know, in Moscow on May Day, they all have the parade, the May Day parade, May the 1st. Как вы знаете, в Москве, например, на 1 мая, там же на Красной площади большой парад проходит. They have the big parade, all the military, all the soldiers. Там, это 9, huh? May 9. May 9? Yeah. Is it? Victory Day. Before it was. Ага. Anyway, similarly. Yeah. Ну, то есть, вот как или как на День Победы, вот большой такой, много в колонна машин движется каких-нибудь. So they show the strength of the nation, right? Чтобы показать силу нации. So Prabhupada for Rathyatra was showing the strength of the ISKCON society. Также и Прабхупада вот выстроил все это в ряд, чтобы показать силу общества нашего ИСКОН. And it came the next day in the newspapers. Fifth Avenue, where East meets West. И на следующий день вышла статья хорошая, которая была озаглавлена на Пятой Авеню в Нью-Йорке Запад встречается с Востоком. So Prabhupada was very happy because he considered that street one of the most important streets in the world. И Прабхупада был очень счастлив, поскольку он считал Пятую Авеню
самой важной улицей в мире. And to have Ratha Yatra going down there, Prabhupada considered it a great success. И Ратха Ятра, которая прошла по этой улице, была несомненно признаком его величайшего успеха. There was one devotee who had recently been initiated by Prabhupada as a sannyasi. Там, and he was attending that Ratha Yatra. И там принимал участие в этой Ратха Ятре один преданный Прабхупады, который недавно получил саньясу. This devotee had been a very successful book distributor. Он был очень известным и очень успешным распространителем книг. And he helped to greatly increase the number of books being distributed. Он очень способствовал тому, что количество распространяемых книг постоянно росло. He traveled around the different temples in America and he trained up devotees how to distribute Prabhupada's books. Он путешествовал по различным храмам Америки, обучая преданных тому, как распространять книги Шрилы Прабхупады. Prabhupada described him as an incarnation of book distribution. Прабхупада описывал его как олицетворенное воплощение распространения книг. So Prabhupada called him over during the Ratha Yatra. И Прабхупада позвал его к себе во время этого праздника. And Prabhupada had just, you know, a few months earlier, he had given him sannyas, made him a sannyasi. И всего вот еще раз несколькими месяцами ранее Прабхупада посвятил его в саньясу, в этот монашеский статус. He was not very old. He was only about 27 years old. Причем этот преданный был всего 27 лет от роду, то есть молодой был. He was still a young man, but he had renounced the world. И при этом уже отрекся от мира. So Prabhupada called him over and said to him, "What do you think of all these women here?" И Прабхупада позвал его и неожиданно спросил: что ты думаешь насчет всех этих нью-йоркских женщин? He was a young man, sannyasi, so he didn't know what to say. He was like thinking, what's Prabhupada doing? What's Prabhupada want me to say? What should I say? И он смутился, он думал, вот я молодой человек, я саньяси, и тут Прабхупада меня про женщин спрашивает. Он не знал, что ответить. And Prabhupada said to him, aren't all of these women so beautiful? И Прабхупада продолжал: не правда ли, все эти нью-йоркские женщины очень красивы? And he says, because of all these women, because the women are so beautiful, that's why you have all these skyscraper buildings. И Прабхупада продолжал: и из-за того, что все эти женщины такие красивые, появились все эти гигантские небоскребы. All the men are conquered by the beauty of the women, and they've built all these skyscraper buildings. Потому что все нью-йоркские мужчины очарованы красотой своих женщин и вот строят в экстазе все эти небоскребы. And because of all these beautiful ladies, this whole New York City is going on. И вследствие вот их влияния и развивается этот весь Нью-Йорк город. This is how Srila Prabhupada saw New York City. Вот так Прабхупада видел город Нью-Йорк. So Srila Prabhupada liked to attend Ratha Yatra festivals. Поэтому и так Шрила Прабхупаде нравилось посещать эти фестивали Ратха Ятры. One time he came to England and Prabhupada decided, usually at Ratha Yatra Prabhupada would sit on the chariot. He would sit, we would make a seat for Prabhupada somewhere below Lord Jagannath. On the chariot, Prabhupada would sit on the chariot, but Jagannath would be up high and Prabhupada would be below. Обычно, когда он приезжал на фестивале Ратха Ятры, преданные ему устраивали сиденье чуть ниже, вот на одной из колесниц Джаганатхи, например. But when Prabhupada came to London on this occasion, Prabhupada decided he wanted to walk with all the devotees and join in the kirtan. Но когда вот Прабхупада приехал на этот праздник в Лондон, то Прабхупада, он решил не садиться на колесницу, но вместе с преданными пройти весь киртан.
So because Prabhupada was walking with all the devotees were becoming very ecstatic, very enthused. И можно представить, вследствие присутствия Прабхупады с ними на киртане, все преданные исполнились огромного энтузиазма и экстаза. And Prabhupada was walking with his hands up in the air like this, dancing. Прабхупада вот так шел, подняв руки в небо, танцевал с преданными. And as the parade went on, the devotees became more and more ecstatic. The devotees were so, you know, everybody was so young at that time, you know. We were all so young, they had so much energy, they were dancing, they were just going wild in enthusiasm because Prabhupada was with them, dancing and walking with them. И вследствие вот присутствия Шрилы Прабхупады, преданных всех, которые были все к тому времени очень молодые, полные энергии, силы, их просто захлестнул такой сильный очень энтузиазм, блаженство, все как бы, ну, они практически как посходили с ума все от радости. So the English policemen, they were escorting us as the parade came along through the street. There were policemen to make sure there was no problems with the traffic. И этот фестиваль, парад сопровождали полицейские, которые шли всю дорогу с ним и смотрели, чтобы там все с движением было нормально. In London also, Rathyatras on Sundays. He couldn't do it any other day. В Лондоне также Радхаятру можно было только в воскресенье проводить, в другой день нельзя. So there was not a lot of traffic. Поэтому движение не было уж слишком интенсивным. But all the devotees were becoming so ecstatic because Prabhupada was walking in the streets dancing, and all the devotees were just going wild. And the policemen were getting worried, and they were saying, "Tell that old man to go and sit down." И преданные, поскольку они так разбушевались, и практически всю улицу запрудили, и такое это все выглядело так диковато как бы для людей, этот полицейские там разволновались и сказали, скажите этому старому человеку, чтобы он там ушел оттуда, сел на колесницу. But nobody would dare to tell Prabhupada to sit down. Но никто, естественно, не осмеливался подойти к Прабхупаде и сказать: Прабхупада, вы бы не присели. Prabhupada walked the whole route. И Прабхупада весь маршрут так и протанцевал. So Prabhupada loved so much taking part in all the different activities of Krishna consciousness. То есть Шрила Прабхупада очень любил принимать участие во всевозможной деятельности сознания Кришны. We can see Prabhupada also offering arti in some of the different temples. Также можно было видеть, как Прабхупада проводил арати в различных храмах. We can see the pictures of particularly when they installed the deities in the temple in London or in Krishna Balaram temple in Vrindavan, Prabhupada offered the arti. Есть известные вот снимки, когда, где Шрила Прабхупада запечатлен проводящим арати на установке божеств в Лондоне, а также во Вриндаване, в Кришна Баларама. Prabhupada was always very concerned about the temples being managed nicely. Шрила Прабхупада всегда был озабочен тем, чтобы храмы управлялись очень хорошо. Particularly in India, because he had brought Westerners, people from the West, to come to India to open the temples there. В особенности в Индии, поскольку он привез много западных преданных, чтобы они храмами там руководили. So because the temples were all being maintained and run by people from the West. We didn't really know how to do things properly according to the Indian way. А западные преданные, естественно, не знали, как правильно управлять храмами, чтобы это соответствовало индийским стандартам. Prabhupada would often ask the devotees, "How much did you pay? How much did you purchase the vegetables for? How much did you pay for the oil?" He would ask the prices. И Прабхупада часто спрашивал преданных, за сколько вы заплатили, за сколько купили овощи, например, или масло какое-нибудь. И когда слышал цену, он говорил, о, вас надурили. You paid too much. Вы слишком переплатили.
we would think, oh, we got a good price, we got a very good price, and Prabhupada say, oh, you got a terrible price, you were cheating. А мы при этом думали, о, мы по классной цене договорились, купили, нам так повезло, а Прабхупада говорит, это ужасная цена, очень завышенная, вас обманули. So Prabhupada was always very concerned that we would manage the temple nicely, that we could maintain the temples. То есть Прабхупада очень заботила то, чтобы храмы управлялись замечательным образом. And Prabhupada said, once a temple is opened, it cannot be closed. Поскольку Прабхупада сказал, если храм открывается однажды, его уже никогда нельзя закрывать. You have to keep it open. Он должен быть всегда уже действующим. It's because it's a temple of Krishna. Поскольку это храм Кришны. You bring Krishna there, you cannot simply close up Krishna's house. Вы же сюда пригласили Кришну, и поэтому не можете его дом теперь закрывать. And so Prabhupada was concerned about how to maintain the centers. Итак, Прабхупада очень заботила то, как поддерживать его центры. In the beginning, Tamal Krishna got some devotees who joined in America. They described what happened, that when they joined the movement, Prabhupada told everybody, said, you should all get jobs. Go and find a job. Go and work. В начале движения вот преданные рассказывали, что Прабхупада говорил им всем, кто присоединялся к храму, итак, вы все должны найти какую-то работу. So when they got jobs, they said they didn't like that work. The work was horrible. You know, they really didn't like the jobs at all. И преданные находили разную работу, вот, чтобы зарабатывать, поддерживать храм, но им было при этом очень тяжело, им очень не нравилась эта всякая ужасная глупая работа кармическая. So then they got the idea that they would go out and do some book distribution. И у них появилась идея выходить на улицы и распространять книги. They would go out and chant Hare Krishna and at the same time trying to distribute some book. Ходить петь Hare Krishna, киртаны на улице и в то же время одновременно распространять книги. And gradually they developed it. They became successful that they could get quite a substantial income by doing this. И постепенно это стало успешной программой, то есть стал от этого хороший доход приходить. But Srila Prabhupada warned them. He said, "Don't be greedy to take to collect more money." Но Шрила Прабхупада предупреждал их, говоря: "Не будьте жадными, не пытайтесь собрать еще больше денег." Just be concerned to distribute the message of Krishna. Главной вашей заботой должно быть распространение послания Кришны. Krishna is not a poor man. Ибо Кришна – это не бедняк. Krishna will provide for the devotees. Кришна все, что необходимо, пошлет преданным. But we have to be serious, we have to be sincere, we have to work with proper mood, with proper determination, and not be wasteful. Но при этом мы должны быть очень искренними и серьезными, работать с правильным настроением и не транжирить средства Кришны. We have to take care of Krishna's property. Мы должны заботиться о имуществе Кришны. Prabhupada was always concerned to make sure that we were keeping everything neat and clean and tidy. Прабхупада всегда был озабочен тем, чтобы мы все, что связано со служением Кришне, поддерживали в чистоте, в порядке, исправно. Particularly in places like Mayapur and Vrindavan, when Srila Prabhupada would come there, he would walk around, he would inspect everything. В особенности в таких наших центрах, как Майяпур, Вриндаван, Прабхупада лично везде там ходил и проверял всю, каждую деталь. And he would be very concerned if things were not maintained properly. И он был очень озабочен, если вещи какие-то неправильно с ними обращались. I remember as a young devotee in London, when Prabhupada came there, Prabhupada asked to see the accounts, and he was checking the accounts to see that we were keeping proper accounts. Вот в Лондоне, например, Прабхупада даже попросил у преданного одного, который там молодой исполнял это служение, казначея, он спросил их счета,
и проверял лично все счета, все там ли сходится. This is important that as a society we have to have proper accounts, proper recording income and expenses. Ибо это очень важно для нас как для общества, строго все учитывать наш приход и расход. I was in Kamchatka and I told Kamchatka devotees last year that you have to keep the accounts and every month you put up the accounts. So now they do it every month, they put up the account, they show the income, the expenses. Например, на Камчатке в прошлом году я попросил преданных каждый месяц на стенку вешать отчеты, сколько у них пришло денег и сколько было израсходовано. И с тех пор они так и делают, все могут видеть ежемесячные отчеты. People, devotees, they know what is happening, there's no secret. То есть преданные таким образом все видят в общине, что никаких секретов нет, видят все, что происходит с их деньгами. They can see what is our income, what is our expense. Они видят, какие у нас доходы, какие расходы. We're a spiritual movement. We're not concerned to make a big profit. Конечно, мы духовное движение, и мы не озабочены прибылью особо. But we want to maintain this society. Но мы при этом хотим поддерживать функционирование нашего общества. The Krishna consciousness movement should go on. Ибо движение сознания Кришны должно развиваться, продолжаться. We hope in the future your children will also become devotees. Мы надеемся, что в будущем все ваши дети тоже станут преданными. We want that more and more that people will accept Krishna consciousness movement. Мы хотим, чтобы люди все больше и больше, в большем количестве принимали движение сознания Кришны. Of course, this year is the 50th anniversary of the incorporation of the society in America. В этот год вообще особенный, это год 50-летия регистрации нашего общества в Америке. In about 5 more years, we will celebrate Prabhupada's 50th anniversary of his arrival in Moscow. А через 5 лет мы будем праздновать 50-летие явления Шрилы Прабхупады в Москве. And that was the beginning of Krishna consciousness in Russia. Ибо это будет годом начала 50-летия вот начала развития сознания Кришны в России. So, we have come a long way since those days. Итак, мы уже такой достаточный путь прошли с тех пор. Krishna consciousness is, in some ways, it's changed a bit since those days. Движение сознания Кришны немного другой вид уже принял, немножко изменилось, если сравнить его с теми днями. For one thing, Srila Prabhupada is not physically present with us to guide us. Одно такое явное изменение в том, что Шрилы Прабхупады больше с нами физически нет, чтобы руководить нами. When Srila Prabhupada was here, then we could always go to him with our questions. He always knew how, he could always answer, he always knew what we had to do. Когда Шрила Прабхупада был с нами, мы всегда со всеми своими вопросами, проблемами могли обратиться к нему, и он всегда знал точный ответ, что и как нам делать. But with Srila Prabhupada's disappearance from this world, we had to learn to stand on our own feet, to take care of the Krishna consciousness movement ourselves. Но с его уходом мы теперь сами должны крепко встать на ноги и принять ответственность за развитие этого движения. We want to plan that the Krishna consciousness movement can go on in for another 500 years or even 10,000 years. И мы должны планировать, как же развивать это движение вот в следующие 10,000 лет. And for that we need to be organized, we need to have finances, we need to have management, we need to have people. А для этого, естественно, нам нужны люди, финансы, организация, менеджмент. It's not just only books. Недостаточно только distribution.
Yeah, it's not just only have we have Prabhupada's books, but we have many other things also to do. То есть недостаточно только вот того, что связано с книгами Прабхупады. У нас много и других дел уже есть. We know it was only a year or so ago that there was a threat that Bhagavad Gita should be banned in Russia. Например, вот не так давно был случай, когда в судебном порядке хотели запретить Бхагавад-гиту в России. These kind of challenges come now and again from time to time. Вот такого рода как бы вызовы, трудности, они периодически случаются и будут дальше происходить. Just like in Srila Prabhupada's time, and there was a case put against one of the against our movement in New York that we were brainwashing people to become members of the Hare Krishna movement. В том же Нью-Йорке еще при Шри Прабхупаде в 76-м году был как раз судебный процесс, в котором преданных обвиняли в том, что они промывают людям мозги и так заставляют их присоединяться к этому движению. Of course, Prabhupada said they are correct. We are washing the brain because the brain is so dirty. We are washing it. И Прабхупада соглашался с этим. Да, мы как бы промываем мозги людям. То есть они настолько грязные у них, что их приходится очищать. Необходимо вообще людям мозги почистить. So anyway, the case came to court, and the devotee who was going to the court, he asked Prabhupada, he said, should I dress in civilian clothes and grow my hair? But Prabhupada said, no. He said, "Don't do that." И преданный, который представлял на этом процессе судебном нашу сторону, спросил Прабхупаду: "Прабхупада, должен ли я буду одеться вот в пиджак, отрастить волосы?" Прабхупада сказал: "Нет." He said, "You go as a devotee. You keep your shaved head, seek up, put on your tilak, wear the devotee clothes, and present our Krishna conscious literature." Он Прабхупада сказал, напротив, побрейся хорошо, поставь тилаку с шикой в одежде преданных и еще с собой книги возьми. There's a good story about that. There was one factory in India. So in that factory in India there were many workers, and many of the workers had different beliefs, and they all wore different big beads around their neck and different marks on their, you know, tilak and things. So it happened that the factory was sold, and the new owner was a Muslim man. Это напоминает знаменитый случай, который в Индии произошел. Там на одной фабрике работало много индусов, которые исповедовали различные виды традиций каких-то. И поэтому носили всевозможные тилаки, всякие разные бусы и так далее, всякие атрибуты. Но эту фабрику однажды продали, и новым хозяином оказался мусульманин. So the Muslim manager said, from now on all of you people have to stop wearing all this tilak and all these big beads and so on. И этот новый хозяин, собрав в первый день всех рабочих, сказал: с этих пор, ребята, я вам не разрешаю носить все эти бусы ваши и тилаки. So all the workers were all afraid that, oh, he's the owner, we will lose our job if we keep our tilak. So that they all stopped putting on tilak, they took off their beads and things. Except for one person, one man. He put on heavy tilak, he made his tilak even heavier than before. И люди, естественно, испугались за возможность потерять свою работу. Они все поснимали свои бусы и все остальное, тилаки постирали и пришли без них. Кроме одного человека, который, наоборот, еще более жирную поставил тилаку и пришел на работу. So when the Muslim manager came the next day and he saw everyone, he said, you're the only one who can keep the tilak. He said, you're the only genuine devotee. All the others, they cannot have tilak. They should not have any tilak. И вот когда на следующий день этот мусульманин, хозяин всех собрал опять и увидел этого одного только с тилака, он сказал: вот ты, я смотрю, настоящий преданный, ты один только с тилакой пришел, а вы все остальные какие-то поддельные, поэтому вам больше не разрешаю носить тилаки и бусы свои, а вот ты можешь носить.
And so in the same way, Prabhupada told the devotee, you go to court as a devotee. Take all my books and tell the judge. If he wants to know our movement, what our movement's about, read our books. И подобным же образом Шрила Прабхупада сказал этому преданному, представляющему нас на суде, вот ты тоже как преданный оденься, и еще и книги возьми, и когда дойдет дело, скажешь судье, если вы хотите знать о нашем движении побольше, вы должны прочитать все наши книги. And when the case came to the court, the same day the judge dismissed the case and said, there's no case against. They said, this is a bona fide religion. It has a tradition of thousands of years. They have a right to practice their religion. Но когда в конце концов дело дошло до суда, в первый же день судья сказал, все это закрываю. Это авторитетное духовное движение, это очень древняя традиция, и никаких претензий к ним не принимаю. So it was a great victory for the Krishna consciousness movement. Это было большой победой для движения сознания Кришны. But sometimes we're threatened. Но, тем не менее, иногда вот что-то происходит подобного рода. Just like they tried to close down our Bhaktivedanta Manor in England. Например, однажды в Бхактивиданта Мэннере в Англии его пытались закрыть. There were our Bhaktivedanta Manor was in a small village in the countryside and not far from London. Бхактивиданта Мэннер, наш вот храм, находится в небольшой деревне, которая вот в пригороде Лондона. And the people living in that village were all wealthy, aristocratic, you know, high class British people. And they didn't like all these people coming to our temple. И эту деревню населяют в основном такие аристократические англичане, богачи. То есть такая солидная деревня. И, естественно, им не нравились все эти люди, которые приезжали в наш центр Хари Кришна там. And they tried to close down our temple. И они захотели закрыть этот храм. And it became a big thing. We went to courts, one court, a higher court. We went to the biggest court, the European court, and we never won. We couldn't win. They wanted to close the temple. И начались судебные тяжбы такие. Мы отправились от одной инстанции судебной к другой, то есть суд, еще более высокий, дошли до Европейского суда и нигде не могли выиграть, то есть так все продолжалось. Then finally they organized a big demonstration. Hundreds of thousands of people came, and they got the support of all the people, all the different Indian people, they all came to support, and all the devotees were there, and they had a big, and it stopped the whole of London. All the traffic in London was stopped. И в конце концов преданные организовали гигантскую демонстрацию. Пришло сотни, буквально тысяч людей. Все индусы пришли, то есть перекрыли полностью трафик в Лондоне, то есть устроили такую демонстрацию протеста. And finally, they had to give us permission to keep the temple open. И в конце концов это вынудило власти выдать нам разрешение на продолжение функционирования храма. We arranged to make a new entrance to the temple. We made a new entrance. При этом мы сделали новый вход в храм, сделали с другой стороны какой-то. And today, you know, if you go to that temple, it's every day you have to line up to see the deities. There's so many people coming. А вот сейчас, если вы в этот центр приедете, в Лондоне, то вам нужно будет очередь отстоять, чтобы увидеть божества. Столько людей приходит туда каждый день. When they have Janmashtami, they always have about 60 to 75,000 people. На Janmashtami каждый год там собирается 60 или 75 тысяч человек. That's just one day. В один день. So very popular. Srila Prabhupada got this temple. It was donated to Prabhupada by, of course, George Harrison. То есть это очень известный, очень популярный наш центр, храм, который пожертвовал Шриле Прабхупаде Джордж Харрисон. And Prabhupada used to go and stay there in the temple. Прабхупада там останавливался. Okay, maybe we'll stop here. You can ask any question.
Если у вас вопросы какие-нибудь... Когда Прабхупада непосредственно присутствовал на планете, вы сами лично ощущали вот это вот, ну, вдохновение от присутствия чистого преданного, ну, то, что он своим личным присутствием вдохновлял просто на планете? Даже если не рядом не находился. So when Prabhupada was present in this planet, are you yourself feel with presence, with his influence, even if you physically not nearby him, but still he is somewhere on this planet? Are you feel something special that now with pure devotee with us on the earth? Well, certainly when Prabhupada was on the planet, we certainly felt a great respect for Prabhupada. Безусловно, когда Шрила Прабхупада был с нами на планете, мы чувствовали к нему величайшее уважение. I was a very new devotee. I did not know very much of the Krishna conscious philosophy. Я был еще совсем новичком, совсем молодым преданным и много в философии сознания Кришны не понимал. So I could not fully understand Prabhupada's greatness. И, естественно, поэтому не мог полной мере оценить величие Шрилы Прабхупады. But we were always very, we always approached Prabhupada with great awe and reverence. Но, тем не менее, мы всегда к Шриле Прабхупаде обращались с величайшим благоговением и почтением. We understood him to be a very divine personality. Мы понимали его как чрезвычайно божественную личность. And that was something which we just took up, we imbibed that. It just came into anyone who became a devotee, that just by being with other devotees, because all the devotees had that great respect for Prabhupada. И это происходило с любым, кто соприкасался с преданными Шрилы Прабхупады, поскольку от всех их исходило такое великое уважение к Шриле Прабхупаде. And we were always living for the moment when Prabhupada is going to come. That soon Prabhupada is coming. Prabhupada will be coming soon. We have to get ready for Prabhupada's visit. И вот всегда было такое необычное состояние, когда Шрила Прабхупада куда-то приезжал. Вот, преданные очень их лихорадило. Прабхупада скоро приедет. Прабхупада приезжает. We were always waiting. Prabhupada would write. He'd say, "Yeah, I'm going to come soon. I'm coming. I'm coming." He would be writing, sending letters, you know, and encouraging us that soon I'll be coming, and we would be trying to prepare for Prabhupada's visit. А Прабхупада поддерживал нас такое настроение. Он регулярно писал в храм и да, я скоро к вам приеду. Ждите. И вот так было. И мы готовились к этим приездам. И, естественно, когда Шрила Прабхупада в конце концов приезжал, мы никогда не были разочарованы, мы были полностью удовлетворены в его присутствии. Я новичок, может быть, все знают уже, это я прошу прощения. Я прочитала книги Прабхупады, что истинный преданный не желает даже освобождения, что преданное служение гораздо выше, чем даже освобождение. Это большая сила, поскольку она привлекает лично Кришну и другие вещи. И у меня такой вопрос. Вот, освобождение – это навечно, а преданное служение – это же не значит… Это же может и на земле происходить, то есть тут человек может рождаться снова, чтобы преданно служить или нет. И в чем вопрос? Возможно ли падение, когда ты занимаешься преданным служением? Освобождение это навечно, а преданное служение возможно падение или нет? Или я не так понимаю? So sorry for my question, because I'm newcomers, but still I want to ask about liberation point. I read in one of Prabhupada's books that liberation this is not so important as devotional service.
But I understand like this, that liberation is for eternity. But as far as I understand, devotional service, I can take birth again and again and continue to serve Krishna, even here on the earth, but opposite of liberation, which is eternal. And is it possible during devotional service some fall down? Is it possible for devotee falling down and again, but opposite liberation is this for eternity? So how can I understand this? Okay. You have to understand that we say devotional service is higher than liberation because devotional service begins from the liberated platform. Мы говорим, что преданное служение выше освобождения, поскольку настоящее преданное служение начинается с освобожденного состояния. To actually begin devotional service, we first must come to the liberated platform. То есть, чтобы действительно начать преданное служение, сначала нужно прийти к освобождению. Devotional service, we must first of all understand that I am not the body, that I am a soul. Чтобы действительно заниматься преданным служением, прежде всего нужно понять, что я не являюсь этим телом, но я духовная душа внутри. That is a type of liberation. Это уже само по себе освобождение. Sometimes, often, also when we speak of liberation, it means to overcome the three modes of material nature. Вообще, когда говорят об освобождении, это подразумевает то, что человек преодолевает, душа преодолевает влияние на нее трех гун материальной природы. That means we have come to the transcendental platform above the material nature. И таким образом душа начинает располагаться на трансцендентном уровне, превосходящем материальный. So one may not be a devotee, he may be liberated. И человек может быть непреданным, но при этом освобожденным. Particularly impersonalists, people who understand they're not the body, they know they're Brahman, they may be liberated souls. Это относится к имперсоналистам, которые понимают, что они не являются этими материальными телами, и они духовные души внутри частицы Брахмана. But they simply know they're not the body. They don't know what. They don't know anything about spiritual activity. Но при этом, хотя они и понимают, что они не являются телами, они ничего не знают о деятельности, которая присуща самой душе. So an impersonalist may be liberated, but because he's not engaged in actual activities, he may fall down again to the material platform. И поэтому, хотя они могут получить освобождение, оно будет временным, поскольку они обязательно фактически падут со своего положения, ибо не занимаются духовной деятельностью. But if one is engaged in devotional service, then one will not fall back to material activities. Но тот, кто действительно занят преданным служением, никогда уже не возвращается к материальной деятельности. So devotional service is a secure position more than liberation. Таким образом, преданное служение является более безопасным положением, чем освобождение само по себе. One has to understand what are spiritual activities. Но для этого человеку нужно понять, что относится к духовной деятельности. This is the activities of devotional service. Этой деятельностью и будет преданное служение. Now we're performing activities which we say are devotional service, but we have to
actually come to the level of pure devotional service. Например, мы вот тоже стараемся заниматься преданным служением, но наша истинная цель при этом прийти к уровню чистого преданного служения. Our devotional service may be mixed with the modes of nature. It may be done in the mode of goodness or passion or ignorance. То есть сейчас наше преданное служение может быть не чистым, а смешанным с влиянием либо гуны благости, либо страсти, либо невежества. So when I talk about coming to the transcendental platform, I'm talking about pure devotional. И когда я говорю о том, что нужно выйти на трансцендентный духовный уровень, я говорю о чистом преданном служении. And what about possibility for devotee to fall down or taking births again and again? A devotee? Well, we said if you come to the level of pure devotional service, then you don't fall down. И вот в таком случае, если вы вышли на уровень чистого преданного служения, то для такого преданного падения невозможно. We have to remove the influences of the material nature, the modes of particularly passion and ignorance. То есть необходимо устранить влияние на себя гун, в особенности гун страсти и невежества, вообще материальной природы. So for a devotee, liberation is not very important. И в этом смысле освобождение для преданных не так уж и важно. Liberation is not our goal. Оно не является целью преданных. That is the goal of the impersonalists. Это цель имперсоналистов. And they achieve that liberation with great difficulty. И они достигают этого освобождения с большим трудом. But a devotee gets liberation very easily. А преданные получают освобождение очень легко. But he's not interested in liberation. Но при этом преданные им не интересуются. He wants devotional service. Преданных интересует только преданное служение. Devotional service is the liberating plan. А преданное служение включает в себя освобождение. And it's a practical engagement on the liberating plan. То есть преданное служение — это практическая занятость, при этом находясь на уровне освобождения. But if you come to the liberated platform and don't have engagement, then you fall down. Но если вы даже выйдете на уровень освобождения, но при этом не будете заняты как душа, вы обязательно падете. You'll come back to material activity. Вы вернетесь к материальной деятельности. We have to have proper activities, proper engagement. Ибо мы все нуждаемся в правильной деятельности, в занятости. And the proper engagement on the liberated platform begins with hearing and chanting. И правильная занятость, правильная деятельность, да, она в освобожденном уровне, это она начинается с слушания и повторения. Mm-hmm. Is it clear? Понимаете, вам понятно? Okay. Еще есть вопросы? Скажите, пожалуйста, а духовное зрение, оно как проявляется? В один момент, когда человек получает его, или как, что, на что это похоже, и как оно появляется, одномоментно или нет? Вот, please tell us about spiritual vision. What is it looks like? It happen once out of the blue, or it's gradually developed in you? Spiritual vision means to see through the eyes of the scriptures. Духовное зрение означает видеть все через глазами Писаний. It's not just some change in the vision or seeing something, but it's seeing with the eye of knowledge. То есть это не подразумевает какое-то у вас такое физическое какое-то изменение, у вас что-то меняется, какое-то появляется видение какие-то. Нет, духовное видение означает, что вы смотрите на все глазами знания. Conditioned souls, they simply depend on their eyes to see.
И поэтому обусловленные души зависят от своих глаз, чтобы что-то видеть. But if you want spiritual vision, you have to see with the eye of knowledge. Но если хотите духовное видение обрести, нужно смотреть на все глазами знания. And that means seeing through the eyes of the scriptures. Это значит смотреть на все глазами Писаний. So a devotee does not just simply see with their eyes, but they see according to the instructions of the scripture. Поэтому преданные не очень-то полагаются на свои глаза, чтобы что-то видеть или понимать. Они на все стараются смотреть глазами Писаний. For example, we see the changing body, and we see how the bodies are changing. And we understand this change of the body is just like a change of dress. Например, мы видим, как наши тела меняются постоянно, и мы понимаем, это подобно тому, как мы меняем наши одежды. We see people die. We see death happening. When somebody dies, the devotee understands the soul has left the body. То есть это вот описание вот духовного зрения через Писание. Когда мы видим, как кто-то умирает, мы при этом понимаем, мы видим вот через Писание, что эта душа ушла из тела. And when a child takes birth, we understand that the soul has got a new body. И наоборот, когда рождается ребенок, мы понимаем, что это душа какая-то обрела новое тело. We are seeing all of these things through the eye of the scripture. Вот так мы видим все это глазами Писаний. Just like material nature is described to be of three colors: goodness, passion, and ignorance. Например, материальную природу описывают как такую трехцветную, состоящую из трех цветов: благости, страсти и невежества. So we can see people working in the mode of goodness, that they are conditioned to happiness and a sense of superior knowledge. И зная это из Писания, мы можем видеть в жизни, вот человек гуной благости обусловлен, у него знание, какое-то чувство счастья, чувство превосходства над другими. We see people in the mode of passion, with many desires and longings and plans. В другом мы видим проявление гуны страсти. У него много желаний, устремлений, планов каких-то. And we see people in ignorance, lazy, dirty, and intoxicated. И также мы видим, как гуна невежества влияет на кого-то. Он ленив, грязен, склонен одурманивать себя. These things are all described for us in the Bhagavad Gita. И все это для нас описывает Бхагавад Гита. We hear from the Bhagavad Gita, and it gives us the eye of knowledge. Мы слушаем из Бхагавад Гиты, и она как раз нам дает вот это око зрение. From the knowledge of the scriptures, we're able to overcome the ignorance. И таким образом, вот глазами Писаний, мы можем преодолеть невежество. We compare ignorance to darkness, just like in the night when it's dark, then we cannot see clearly who is in front of us or what is before us. Мы знаем, что невежество сравнится с тьмой, например, вот ночью уже в темноте мы даже ясно не можем видеть, кто перед нами стоит. But when the sun comes up, then we have no fear. Then we can see everything clearly. Но когда всходит солнце, то все страхи уходят, мы все можем ясно видеть. So where there is Krishna, then there's this knowledge. We can see everything clearly. И там, где появляется Кришна, там обязательно будет знание, и все ясно будет видно и понятно. But when we forget Krishna's teachings, when we forget about Krishna, then it's like darkness. Но когда мы забываем о Кришне и его учении, это можно сравнить с тем, как мы погружаемся во тьму. So it's very good. You're reading the books very carefully. Your questions are very thoughtful. Это очень хорошо, похвально с вашей стороны. Видно, что вы очень
внимательно и вдумчиво читаете книги. Please continue studying Prabhupada's books. Пожалуйста, продолжайте изучать книги Прабхупады. And Prabhupada will open your eyes with all this knowledge. И Прабхупада откроет ваши глаза своим знанием. He will give you that spiritual vision. Он даст вам это духовное зрение. Just like spiritual vision means to see everyone equally. Например, также к духовному видению, восприятию относится понимать, что все мы как души равны. There's a verse in the Bhagavad Gita which describes Vidyavinaya sampani brahmani gavi hastini suni chaiva swapakita samo pandita darshana. The pandit means a learned person, and it describes this learned person sees everyone equally. He sees the learned and gentle brahman, the elephant, the cow, the dog, and the dog eater. He sees them all equally because he sees within everyone there is a super soul. Вот такое состояние смотреть на все глазами знания описано вот в этом стихе Бхагавад-гиты, где такой человек в знании называется пандитом, то есть обладающим как раз этим духовным зрением. И говорится, что такой человек одинаково воспринимает и ученого брахмана, и слона, и корову, и собаку, и собакоеда. Он видит, что во всех этих разных телах пребывает как душа, так и сверхдуша Кришна одновременно. One who is a very advanced devotee will see Krishna everywhere, in everyone. Очень продвинутый преданный вообще видит Кришну повсюду и в каждом. Everywhere he looks, he will see Krishna. Куда он ни посмотрит, он во всем видит Кришну. Because Krishna's everywhere, in everything. Поскольку Кришна и так повсюду и во всем присутствует. This is spiritual vision. Вот это и есть духовное видение. Я видел в фильме, что Махарадж присутствовал, когда вот были последние дни Шрилы Прабхупады. И обычно, такие дни, да, как-то ачарьи дают какие-то, очень такие важные какие-то слова, наставления, или передают настроение. Может, Махарадж это расскажет. Было ли что-то, что Прабхупада хотел донести вот? Или он просто работал над базой? Что-то же все равно говорил за своих преданных. I saw you in the movie when you present during the last days of Prabhupada in Vrindavan, and usually we know that in such a moment this great soul tried to deliver some special messages for his followers. Can you describe something of Prabhupada's last instruction for us, or there is nothing special and Prabhupada just working on Bhagavatam in his last days? Well, Prabhupada's last instructions were, he said that your love will be shown, your love for me will be shown by how you work together to cooperate to keep this movement together. Да, вот могу, конечно, такие наставления передать. Одним из них, последних наставлений Прабхупады, было то, что ваша любовь ко мне проявится в том, как вы будете сотрудничать вместе, чтобы продолжать развивать это движение. But Prabhupada had already arranged everything before his final days there in Vrindavan. He had already prepared everything for his departure. Но при этом Прабхупада уже все организовал и подготовился, подготовил до своего ухода из этого мира. Уже все как бы функционировало, и на все были его наставления. He had set up a GBC to run everything.
in his absence. Он установил вот эту систему GBC, руководящего органа, который будет всем управлять в его отсутствие. And he had given countless instructions on what, on how to organize and what things should be done. И он дал бесчисленные наставления по поводу того, как все нужно организовать, что нужно делать. So during Prabhupada's final days, he mainly wanted to hear the holy name. He wanted the devotees to, he wanted us to chant. Поэтому сам он в последние дни хотел только слушать святое имя и хотел, чтобы его преданные для него воспевали его. It wasn't that there were any, you know, he asked many times, you know, are there any final questions? He had asked it many times before. Mm-hmm. In these days. Yeah, but long, even months before, before his departure. He had indicated that he may leave soon. Mm-hmm. И даже уже еще пока он вот не еще как бы не последние дни его были прям, а даже вот предчувствуя, что это скоро произойдет, Прабхупада спрашивал своих преданных периодически, какие есть у вас вопросы еще, есть ли что-то вам непонятное. И в сами эти последние дни также он иногда это спрашивал, какие у вас последние есть, как, что еще вам непонятно. Prabhupada had prepared himself for leaving. То есть Прабхупада подготовился, чтобы уйти отсюда. And he set up everything. He'd given all the final instructions. И все организовал, все устроил, все последние наставления дал. You know, that everything should be managed. Devotees should cooperate with each other and work together to spread Krishna consciousness. Все должно хорошо быть организованно управляться, и преданные должны сотрудничать друг с другом, распространяя это движение. There was nothing new, there was nothing different in the final months, Lauren. It was all ready there. То есть ничего нового вот в эти последние месяцы перед его уходом не было, то есть уже все было это известно, и все было вот как, ну, шло как оно и было. Come together and discuss how to organize everything. Нам просто нужно собираться вместе и обсуждать то, как вот все устроить. Нет, мне кажется, вообще собираться. Докумар, а можно не вопрос, а просто Махарадж сказал, что скоро будем праздновать Сихот, когда Прабхупада был в Москве, да? Так в Краснодаре живет Матаджи, первая в России, которая встречалась с Прабхупадой. Я с Дамодара Ананда к ней ездила. Она такая старенькая, очень благостная, седая. И у меня сейчас даже дневник ее есть, где она описала, как она встречалась с Прабхупадой. И она говорит, я увидела его, вот он, а я у нее спрашиваю, какой он высокий или такой плотный, нет. Она говорит, нет, он высокого роста, худенький. Я, говорит, на него смотрю, он на меня смотрит. Я говорю, а как вы общались с ним? Она говорит, мы друг на друга смотрели и все понимали. И у меня в труднике там так написано все это. Просто вот понимаете, первая Матаджи в России, которая встречалась с Прабхупадой. You mentioned about Prabhupada's visit to Moscow, and in Krasnodar, her town city, there is some Mataji who saw Prabhupada in Moscow in this period, and she visited with her son, devotee son. She visited with Mataji, and we discuss about this. And this Mataji show her diary, where she is described her experience, how she saw Prabhupada, and she asked what Prabhupada looks like. Was he tall or strong? No, she was. Not very tall, very skinny,
But and how you and Prabhupada saw on see her, and she saw Prabhupada, and we can understand everything without words. And now she is devotee. Да, очень хорошо. Yes, Prabhupada certainly was not tall. Да, Прабхупада не был высоким. But he was very his presence was powerful. Но его его присутствие было очень могущественным, то есть ощущалась огромная его сила. Prabhupada, he was a Bengali gentleman. Bengali people generally not tall, they're all quite small. Если вот кто видел бенгальцев, они обычно такие невысокие, такие маленькие, щупленькие. Вот такой же был Прабхупада, он был бенгальский джентльмен, невысокий. But his presence was very powerful, it would captivate the audience. Но его присутствие ощущалось вот через такое очень могущество, и он просто приковал к себе все внимание аудитории своей силой, влиянием. Experience with Prabhupada still present with us once in Khabarovsk on Abhishek, Prabhupada's Abhishek. She asked Prabhupada, please, Shri Prabhupada, give me some service to you. And immediately after that, Pujari come to her and said, please wash Prabhupada's clothes. Very nice. Да, здорово. Ачарьи святые, да, вот уходят в духовный мир, остаются самадхи, их и преданные приходят, когда обращаются с вопросом, да, к ушедшему ачарьи, явно слышат ответ. Как это такое их могущество решено? Мы знаем, что они где-то вернулись, где-то они давно ушли, но в то же время явно люди ощущают их ответ, их присутствие, что это за сила, что за такое, ну, не мистика, а что за энергия. With samadhi of great soul, like Prabhupada, we know some qualified persons can approach to this samadhi. And get some answer to a question. So how is it possible? What is it that although these great souls is already gone, but still they present in the samadhis and can answer to questions of sincere souls? How we do this? By yoga maya. Это происходит благодаря йога-майе. Йога-майя can arrange it. Йога-майя это организовывает. Because they are great souls. So йога-майя arranges for their communication. И для этих великих душ йога-майя вот организовывает такое общение. Mm-hmm.
Прямой эфир там есть. Вот скажите, пожалуйста, ученикам много, учителя много же, учеников тысячи, и они все молят его о помощи, о поддержке на духовном пути, и он им ее дает, и одновременно это происходит. Как это происходит? За счет чего вы что-то чувствуете, когда ученики, они же каждый день к вам обращаются, ну, с других каких-то континентов, с других городов. Как это происходит, одновременная помощь там тысячам учеников? За счет чего это происходит? Чувствуете ли вы что-то? Similar questions, for example, the whole spiritual master, he has so many thousands of disciples, and they simultaneously pray to his help, and how he can feel it, and how he can respond on all of his prayers, for example, your own experience, so many disciples praying to you for help, and how you help them simultaneously, even you are not present before them. Physical presence is not required. The instructions are necessary. Духовное физическое присутствие и не требуется. Важны наставления. So we get help from the spiritual master through his instructions. Just like Srila Prabhupada, we can associate with Srila Prabhupada by reading his books, by listening to his recorded lectures, and reading letters which he wrote to people. Вот, например, со Шрилой Прабхупадой мы общаемся благодаря его наставлениям, которые остались в его книгах, в его лекциях, в его письмах другим людям. This is the more important way of associating with the spiritual master through the instructions. Even when prayers. Well, the prayers of the disciples can be answered through the instructions given by the spiritual master. Mm-hmm. И вот это самый важный фактически вид общения с духовным учителем через обращение к его наставлениям, ибо это и есть ответ на молитвы учеников. То есть ученик просит в своих мольбах о помощи с духовному учителю, и эта помощь приходит к нему через наставление духовного учителя. Devotees will pray, they will not pray for some material thing. Those who are actually genuine devotees are not going to pray to the spiritual master for something material, but they'll pray for devotional service, they'll pray for enlightenment in spiritual science. Настоящий ученик никогда не будет молить духовного учителя о материальных благах. Скорее он будет молить его о прогрессе в духовной жизни и о просвещении в духовных предметах. И все эти ответы на такого рода мольбы вот, содержатся в наставлениях духовного учителя. So those instructions of the spiritual master will answer their prayer. И эти наставления и будут ответом на конкретные какие-то просьбы духовные учеников. Я поняла, когда у меня возникает вопрос, я через некоторое время нахожу ответ в книге Шрилы Прабхупады. Это так и работает, это оно и есть, да? So, from my experience, when I got some question in my mind, I continue to read Prabhupada's book, and then I saw answer to my question. Yes. This is how it works? Yes. Да, именно так это и работает. And you can chant also. Chanting the holy name, the Hare Krishna mantra contains all the Vedic knowledge. А также нужно обращаться к святому имени, ибо Hare Krishna mantra содержит в себе всю бездну ведического знания. So by nice chanting, Krishna will reveal to you the answer to your question. И благодаря внимательному хорошему повторению Кришна явит вам ответы на все ваши духовные вопросы в своем святом имени. Okay.
Thank you very much. Hare Спасибо вам большое. Hare Krishna. Jai. Jai. Его святейшество Шрила Нарисимха Махарадж. Ки. Jai.